Чудесная погода сегодня. Февраль месяц. Наконец-то пришла зима. Сейчас в лесок, в поход, в экстремальных условиях. Все как надо. Вот что метет. По непроходимым местам, кстати. Ни тропки, ничего нет. Вот так пробираемся сквозь лесные дебри. Не ругайся. Вот, помним, что здесь была тропинка когда-то. Вот в этом месте. Сейчас попробуем спуститься по ней. Там небольшая опушка. Да, здесь снег уже не такой, да, идет все-таки? Уже. Да, спускаться все-таки тут много. В той стороне Волга, река. Ну что, помчались? Что, я первый? Давай как пойдет непроходимость. Ты пойдешь. Да. Не, скользко, кстати. Вау! Нормально все-таки. Глубина где-то по колено. Что говоришь? Сейчас. Туда. Ну вот так пойдем. В смысле, вниз опускаться? Кстати, мощный этот обрывчик, да? Вот. Пойдем? Это лучше, чем в городе в 4 стенах. Это намного лучше, интересней. Вспомнить свои корни. Что-то мы свернули с типа тропинки. И как-то это здесь поглубже начало. Все-таки там вроде тропинка была. Вот в этом месте. О, уже просветы реки видать. Надеюсь, здесь это не кабани тропинка была. Потому что вот здесь кто-то что-то жестко хавал. Клыками или без зубами. Смотри-ка. Мощно. Червяков, может, каких искал? Ну, а бы поваленных бы. Повеселее бы было. Ну да, ничего. Корни, червяков. Птички поют. Вообще прекрасно. Вот так мы идем навстречу неизведанному. Влад, ты счастлив? Очень. Твоя любимая фраза. Очень. Пойдем туда. Вот, а. Делать нечего, а? Не, ну зато даже улыбка появилась на лице. Преодолевая трудности, движешься к цели, к успеху. Так что не зря любые трудности, не только на работе в жизни, но и в лесу, по самой снегу. Ну, кстати, мы маленько, видишь, спустились. Там. Ну, по сути. Вон туда нам надо. Вон, видишь, типа как опушка. Нет, видишь, ну, вон, да. Но, по сути, нам легче идти там. И легче, и все-таки надо найти местечко. Вот так на склоне это неинтересно. Устраивать английский завтрак. Высотки сдувай. Сюда. Нет, чтобы, как говорится, на буранах, которых нет пока. Так интересней. Физуха работает вообще.
Место зарядки, тренажеров, всяких фитнес-клубов. Все, походу подходим к цели. Да, вот тут уже, видишь, не так глубоко. Ага, тут вообще. А я понять, пойдем. Ну как, идем как туда. Вот и вообще просвет Волги, видать. Сейчас, кстати, опасно рыбакам-то ходить. Надо как будто заячий, потому что следы в легочь. Зайчи? Ну, петляют. А смотри, кто-то петлю ставил по ходу дела. А это что, там? Идем тут. Нет, это петля была, но довольно-таки старая. Да, она сделана как петля. Личинное животное. Он же. Но это, походу, очень давно ставили, потому что... Это кто-то умалишенный ставил. Потому что она уж глубоко замело ее зарыла. Да. Вот, кстати, и небольшая пушечка. Сейчас здесь почистим. Да, все, что сломано, все, что сухое уже. Но нормальные новые деревья трогать не будем. Все будем делать чики-пуки. Ой, я так хочу быстрее подойти к обрыву. Ты быстро подходи, там может быть это. На, держи. Наметено. А то сейчас... Согласен. Лавина будет еще та. Ну вот я вижу, где деревья наклонилось, там походу вообще мощный обрыв. Да? Вижу, где стоишь, вижу. Внимательно. Вот Волга. Тихо, тихо, там вообще. Рыбаков, кстати, уже не видать. Ну, мы можем стоять, видишь, там земля вот нависла. Ну да, Что лучше такой немножко. обрыв здесь мощный. Это правый же берег у нас, да? Правильно? Но если поставить по течению, то да. По течению. По течению, да? На правом берегу, высоком. Ну ладно, будем готовить. Не, ну просто красота. Толстые такие, да? Ну, давай накидаем наши пакеты. Для начала. Высохли, уже сверху падает. О, бля, надо это, эти наши гидроны включить, чтобы вода спала. Вот, кстати. Делаем местечко для костра небольшого. Это что, куда пустим? Большое? Ну вот это, да. Да не знаю, куда-нибудь. Оно вот, кстати, сухое. Вот это твое. Да. Более-менее сухое, здорово. О, как раз эти будут. Пепку. Да. А, вообще сухое, хорошее.
прикольный. О, я тут из земли докопался. Ну и вообще отлично. Почти. Советская еще пила. А? Хорошо пилит. Сейчас вот это здесь копается. Для основания. Чтобы основание прогревалось маленько. Не на снегу костер был. Вот сделать надо маленько. Они более сухие. Кора промокла только. Что на нем мы будем разводить первый костерчик. Небольшой. Так, это надо отпилить. Типа колодцем, что ли, выложить для начала. О, кора какая сама. То ли шайник, или мох. Красиво. Природно. Взяли с собой бумаги. Она, кстати, пропитанная маслом. Немного щепы, чтобы как-то разгорелись эти сырые первые бревнышки. Пилить одинаковые где-то? Ну, конечно. Сейчас попробуем разжечь. Экстремально, конечно. Все цепляется немного, схватывается. Угу. Это трещат. Эти веточки сухие. А он, кстати, где-то я отколол от сухого. Кинь тоже. Вот эти-то? Да. Сейчас эти сцепятся немножко. Хотя они уже начали. Блин, их это надо как-то поставить, чтобы они вплотную не лежали на нем. Там хватает воздуха. Чтобы его... Пока Влад там за костром приглядывает, я вот ищу более-менее сухие. Вот, кстати, хорошее нашел сухое дерево. Но свалить его и тащить надо что-то поменьше. Либо отщепенить. А нет, хотя может поддастся. Маленько набрали сухих, но все равно снег идет, намыкает. Все. Вот дошел с другой стороны. Интересно, какой пейзаж открывается. Кстати, очень красиво. На берег. Какой-то. О! И сухое лежит. Фига себе. Ну тут опасненько ходить. Вообще скат мощный. Вот. Осторожно, тихо, по-тихому. Вот сейчас наберу этих веток и отлично будет. Ничего не придется рубить. Вот. Деревья все в лишайнике. Кстати, так мощно. Лишайник с какой северной стороны растет. Прям вообще. Вот.
Вот соседний тоже. С одной стороны красиво это выглядит очень. Сухая тоже веточка. Пригодится. Наконец-то наш костерчик разошелся. О, хороший жар. Руки можно хоть погреть. Вот благодаря сухим веточкам пошло-поехало. Сейчас придумаем дальше что-нибудь. Нужно это, стольчик импровизированный. Вон Влад уже там что-то мастерит. Зима. Не лепили снеговиков еще. Вот. Зато будем лепить импровизированный стольчик. Или снеговика. Что получится. Да, добротно накатал. Это не стол, а столище целое получилось. Да, чтобы здесь что-то приготовить, устанешь сполна, особенно зимой. Вон Влад Буратино, что ли, стрижет, строгает. Но зато лепота. Вообще красота. Сейчас будем импровизированный стольчик делать. Ну, чтобы больше это не ходить за сухими деревьями. Сейчас что-нибудь с этого придумаем. На чем расположить. Накидаем хоть веточек. Давай сюда пилу. Тишина, кстати. Снег утих, дождик утих. Но зато как, к примеру, вот так по деревцу. И дождичек. Мощный. Вот такие пироги. Костер полным ходом уже догорает. Неси, Влад, дровишки. Скорее. Кстати, забыл сказать. Ставьте лайки, подписывайтесь. Не забывайте комментировать нас. Вырезал когда-нибудь из снега фигурки? Был дело. Вот. Ну не фигурки, но снег пилил, когда маленький было делать снег. Все можно придумать. Было бы желание, соображал ты, а тут не езжал, да? Смотри, смотри, какой аккуратный. Ну да, на него ветку положим, да? Можно даже так. Нет, так не надо, давай ветку положим. Тонко. Маленько выровняем чуть-чуть. О, отлично. Накрывай. Ставь.
А ты говорил. Все возможно. Маленькая чуть-чуть. Все нормально так? Это Вообще нормально. еще можешь подкинуть? Да нет, пока хватит, это лишнего. Давай вот так. Наверное, масло надо было или не надо было? Нет, она антипригарная. Ты сначала поправь доски все, чтобы вложить сковороду. Ладно, значит. Костер, сука. Не маленько снега, чтобы не горело. Посадить. Нет, вот так вот, типа, чуть-чуть, как соль. Купаты. Вот такой веточкой. Одна попала на сильный огонь. Вот потом надо. Готовка идет полным ходом. Не решили на сковородке делать, чисто вот на этой решеточке. Нормально, готовится. Купаты. Да нет. Ворчун. Пожизненный. Все ворчит, ворчит. Там огонь еще стоит, там. Небольшой. Да, небольшой там, блядь. Ну вот сколько стоит, чтобы сосиски не сюда готовить. Да? Сейчас подогреем маленько. Сейчас подогреется нормально. Красота. Подогрелась. Хорошо. Купаты здесь доготовятся. Давай снимай. Горячая? Осторожно. Сам не нырни туда.
Вот все-таки пригодилась сковородка. В походе самое то. Красота. Опять, сука, да. Так, блядь, снимать уже надо. Дай Переверни, нож. Надюш. Я не могу, я не вижу уже, сука, от этого воды. Ну ты зачем под дым встаешь? Блядь, это что за хуйня? Нихуя себе, хлеб вспых, что ли? Да? Нифига себе, вспых реально. Химия? Ну, чувствую, мы сегодня будем ржаной хлебушек. Масло куда? Там масло. Пусть лучше с одной стороны было. Пускай с одной. Чуть-чуть надо было, вон на ветку бы насадил на свою. Такая красота у нас получилась. Сейчас будем трапезничать. Короче, 5 часов. И вот все, что у нас получилось. Но это здорово, красиво. Смотрите, под костерчик. Такая природа. Зима, красота, лес. Так что ходите тоже в походы зимой. На костре все вкусно. Действительно огонь. Купать нормально, да? Давай за поход. Ну, можно без сил. Можно без пьянки. Конечно, вот чистый чай, Не пейте. природа. Не пейте алкоголь, не травитесь. Ну ладно, будем. Стакан самогона. Так, всем подписчикам моего канала здоровья, любви и процветания. Да, и кстати, чуть не забыл, самой юной подписчице Еве, привет.